Просто нечего нам больше терять, все нам вспомнится на страшном суде. Эта ночь легла, как тот перевал, за которым исполнение надежд. Просто прожитое, прожито зря, не зря. Но не в этом, понимаешь ли, соль. Слышишь, падают дожди октября. Видишь, старый дом стоит среди лесов. Мы затупим в доме печь, в доме печь. А мы гитару позовем со стены. Просто нечего нам больше беречь, ведь за нами все мосты сожжены. Все мосты, все перекрестки дорог, все прошептанные тайны ночи. Каждый сделал все, что смог, все, что смог. Но об этом помолчим, помолчим.